Слідчим відділом Святошинського управління поліції столиці розслідується кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України умисне вбивство. Тіло чоловіка було виявлене на території Святошинського району з колоторізаними ножовими пораненнями. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що знакомий померлого викрав його майно та документи, які може використовувати в подальшому. За цим фактом відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань, за частиною 3 статті 357 та частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. За цим чоловіка оголошено в розшук. Йому 47 років, він легко входить у довіру, може називатися різними іменами та використовувати документи вбитого. Якщо ви володієте інформацією відносно даної особи, ні жодним чином не затримуйте його самостійно, а повідомте про це правоохоронцям за телефонами чергової частини Святошинського управління поліції або 102. два. У по своїм ділам штука за договоритися о... о работе, о жилье, потому что он жил, этот товарищ у нас, декабря месяца. Он увел моего мальчика, а сам, а сам пришел в этот день вечером, но уже без моего сына. И когда я спросила, где мой Сережа, он ответил, что Сережа остался у его товарища, вроде бы Женю он назвал, не помню как имя этого товарища. И я говорю, почему он там остался? Ну, он остался, он говорит, плохо себя что-то, неважно, почувствовал. Но они друг друга знают. Я говорю, они что, выпивают? Нет, нет, товарища утром на работу, он, они не выпивают. Я говорю, а чего же ты вернулся? Зачем? А мне Сережа дал телефон, чтобы вы не волновались, чтобы его подзарядить, чтобы мама не волновалась. Вот когда я проснулась 17 февраля утром, я заметила, что кроме телефона нет ноутбука, и что он меня закрыл дверь на ключ и ключ забрала. Я оказалась в квартире не выйти, не позвонить. И то я в шоке была, потому что Володя до этого вел себя очень, как бы, знаете, предупредительно. Вот если иду, как бы вот этот стульчик подставить, дверь открыть, то все. А тут вдруг, ну как это так? Кроме того, паспорт не оказалось. Потом я днями стала видеть, что нету других еще вещей. Но в этот же день, вот когда он утром ушел, и я в шоке была от того, что он меня закрыл, я не могла понять, что же все-таки мой сын не звонит. У меня такое ощущение, что он кого-то боялся и что он врос. Вот у меня такое ощущение. Потому что когда я вас спросила, я говорю, чего ты кого боишься? Я говорю, ты что, убил кого-то? А он мне ответ, да убил. И я позвонила, вот эту вот, называется, служба, скорая по неизвестным. Я позвонила им, рассказала, когда ушел мой сын, в чем он был отец. Когда я рассказала, вся полиция приехала, ну... Очень быстро, очень быстро приехала полиция и стали расспрашивать меня, стала я рассказывать все подробно. Я до сих пор себя виню, что я не, не помогла ему, хоть меня успокаивать, что уже он был мертв. Его нашли Олевская. Я не могу сказать, что это Володя. Я могу только его подозревать. Ну, за то, алкоголь. что нож пропал, за то, что ноутбук он да. это вот. Наверное, он его забрал, чтобы пить. Да. Сын мой мог выпить, но после того, как инсульт, он не... Но сказали, что в крови не было алкоголя, мне так сказали.